Друзья, приветствую! Сегодня Олечка хотела поднять тему идеальных отношений. Моя знакомая на днях сказала, что идеальные отношения для нее это когда вот люди друг друга понимают без слов. Ну, допустим, она как-то так томненько посмотрела, он сразу 21 розу ей, там машину, квартиру, поездку на Мальдивы и тому подобное. Да. Вот, там что-то плохо, она так скривилась, и он уже понимает, что нужно идти просить извинения, люблю, не могу, там до конца жизни и тому подобное. Вот скажи, пожалуйста, это идеальные отношения, когда понимают люди друг друга без слов или нет? Хотелось бы немножко больше об этих отношениях, но зачастую, вот, когда мне люди рассказывают о такой картинке и о таком представлении, как об идеальном партнере, у меня очень настороженное к этому отношение. Очень близко это к диагнозу. И да, конечно, за вот таким пониманием без слов может стоять сонастроенность друг с другом, общие ценности, состояние резонанса, когда люди действительно настолько в одном потоке, настолько настроены друг на друга, что вот это понимание без слов, вот оно просто есть. Зачастую же за такими вещами стоит нечто совершенно другое. Вот давай вспомним, Тань, вот откуда тебе может быть знакома такая модель, как где, в какое время своей жизни, я тут уже дала фактически подсказку, ты могла рассчитывать на то, что тебя поймут без слов? Ой, ну, наверное, когда совсем еще маленький ребенок, да, вот когда вот посмотрел, там как-то покапризничал, и мама сразу или папа отреагировали, и не нужно ничего объяснять. Совершенно верно, просто десятка. И получается, что вот эта вот потребность, чтобы понимали без слов, на самом деле это очень-очень детская потребность ребенка, который даже еще не умеет разговаривать и находится в целиком и полностью созависимых отношениях с мамой. То есть он ожидает от нее полностью заботы, любви, эмоций, вот всей поддержки он ожидает от одного единственного человека. И все, что ему нужно сделать для того, чтобы это получить, это обозначить свой дискомфорт. Маленькие дети плачут, хорошие мамы подходят. И для маленького ребенка его плач – это «О, великое, божественное существо, подойди ко мне и разберись, почему мне что-то не так». И подходит мама и смотрит: «Пеленочки мокрые, давайте поменяем». Или «Голодные, будем кормить сейчас». И ребенок после этого только, вот когда пройдет некоторое количество времени, начнет различать. Когда мама реагирует вот так, это у меня оказывается пеленочки мокрые. А когда мне вот так, и мама вот такое делает, это я кушать хочу. То есть его развлечение собственных потребностей начинается с реакций мамы. И здесь важно понимать, что вот когда мы хотим, чтобы наш партнер знал нас лучше, чем мы сами, и предупреждал те самые потребности и желания, которые мы еще даже не сформулировали для себя, вот здесь это точно про созависимость, про вот тот образ идеального родителя, который мы очень хотим увидеть в своем партнере. Я поняла. Ну да, для меня, если честно, открытие, потому что всегда много кто говорит о том, что вот понимаешь без слов, это же вообще просто идеально. На самом деле, да, зерно есть. Это вот такие отношения. Хорошо, я поняла, Олечка, спасибо большое за информацию. Теперь будем знать наших идеальных отношений. И, конечно, хотелось бы каких-то советов, да, вот отчасти от тебя, если уже там, например, понял, что ты вот в таких отношениях, что делать? Ну, первое, что сделать вывод, что партнер и родитель – это разные фигуры. И партнер нам в жизни для чего-то другого, и с ним мы ведем диалог с уровня взрослого человека, обращаясь к нему как к взрослому человеку. То есть снимать проекцию идеального родителя с нашего партнера. Видеть живого, реального человека, который перед нами, а не то, что мы на него спроецировали. Это первое, что нам важно делать. Второе — взять на себя ответственность за свои потребности. Если мы сами не знаем, чего хотим, то это наша проблема.
А когда мы знаем, чего хотим, совершенно не обязательно, что партнер скажет «да». У него есть право отказать. И тогда мы вспоминаем, что мы не сами несем ответственность за удовлетворение своих потребностей. И, соответственно, мне самой решать, что мне делать вот с этой ситуацией, как по-другому я могу эту потребность удовлетворить. Ну и, конечно же, научиться напрямую, без всяких манипуляций, просить своего партнера о том, чего мы хотим от него получить. Это самый лучший способ обращения со своими желаниями. Да, спасибо. Так что, друзья, не подменяйте понятия и будьте счастливы. И, конечно же, до встречи. Целуем. Всего хорошего, друзья.